Всем привет! И сегодня мы выполняем домашнее задание по учебнику Next Move Students Book 1, страничку 56 по просьбе нашего подписчика. И сегодня у нас грэма. Present Continuous. Грамматика. Present Continuous. Affirmative. I'm singing. He, she, it. He is singing. She is singing. It's singing. You, we, they are singing. Negative. I'm not singing. He, she, it isn't not singing. Isn't singing. You, we, they aren't singing. Переводим. Утвердительное предложение. Я пою. Он, она, оно поет. Ты, мы, они поют. Отрицательное. Я не пою. Он, она, оно не поет. Ты, мы, они не поют. Задание 1. Выучите грамматические таблицы. Выберите правильную опцию, чтобы закончить правило. Study the grammar tables. Choose the correct options to complete the rules. The verb to do, to be, goes before the main verb in the present continuous. We add ing to the end of the main verb. The verb to be goes before the main verb in the question form of the present continuous. Переводим. Глагол to be стоит перед основным глаголом в present continuous. Мы добавляем окончание ing в конце основного глагола. Глагол to be стоит перед основным глаголом в вопросе. Перед основным глаголом в вопросительной форме present continuous. Задание 2. Write the ing forms of the verbs. Напишите форму ing к этим глаголам. Go, going. Watch, watching. Do, doing. Have, having. Swim, swimming. Walk, walking. Play, playing. Run, running. Переводим. Идти, смотреть, делать, иметь, плыть, идти, играть, бежать. Переходим к заданию 4. Make sentences. Сделайте предложение. Julian isn't getting up. He's sleeping. Enrique and Erica aren't ice skating. They're bowling. Mr. Chapman isn't surfing. He's singing. Adriana
and I. Aren't studying. We are dancing. I'm not skateboarding. I'm painting my room. Miss Green isn't swimming. She's running. Также мы можем не писать редуцированную форму и написать she is. И так везде. Henry, Juan не встает рано. Он спит. Энрике и Эрика не катаются на коньках. Они занимаются боулингом. Мистер Чепмен не занимается серфингом. Он поет. Эдриэна и я не учимся. Мы танцуем. Я не катаюсь на скейтборде. Я раскрашиваю мою комнату. Мисс Грин не плывет. Она бежит. Переходим к заданию 5. Complete the text with the verbs. Use the present continuous. Let's listen and check. Но сначала давайте посмотрим на вопросы и короткие ответы. Questions and short answers. Am I singing? Yes, I am. Или no, I'm not. Is he, she, it singing? Yes, he, she, it is. No, he, she, it isn't. Are you, we, they singing? Yes, you, we, they are. No, you, we, they aren't. Я пою? Да, пою. Нет, не пою. Он, она, оно поет? Да, поет. Нет, не поет. Ты, мы, они поют? Да, поют. Нет, не поют. Задание 5. Complete the text with the verbs. Use the present continuous. Listen and check. Закончите текст с этими глаголами. Используйте present simple. Present continuous. Послушайте и проверьте. The dance act you are watching now is Hot Street Crew. Look at this. Kayla isn't dancing. She's doing gymnastics here. Now Leroy and Des are jumping. They're having fun. In the studio of the audience isn't singing. Sitting in their seats. They are standing and clapping. What a great dance. Танцевальная партия, которую ты смотришь сейчас, это Hot Street Crew. Посмотри на это. Кейла не танцует. Она занимается гимнастикой здесь. Сейчас Лерой и Дес прыгают. Они получают удовольствие. В аудитории... Аудитория не сидит на их местах. Они стоят и хлопают. В
Вот это прекрасный танец. Look at the picture and answer the questions. Посмотрите на картинку и ответьте на вопросы. It's 9 p.m. in Cancun, Mexico. Сейчас 9 часов вечера в Канкуне, Мексика. Are the Morales family sitting in the living room? Yes, they are. Is Елена watching TV? No, she isn't. Is her mom writing a letter? Yes, she is. Is the dog having a dinner? No, it isn't. Переводим. Семья Моралес. Сидят в гостиной? Да. Елена смотрит телевизор? Нет. Ее мама пишет письмо? Да. Ее собака ужинает? Нет. Задание 7. Make questions. Ask and answer for Елена. Сделайте вопросы. Задайте и ответьте для Елены. Yes, it is. Are your parents? Reading? No, they aren't. Are you sitting next to your mom? Yes, I am. Are you and your parents eating pizza? Yes, we are. Переводим. Твоя собака спит? Да. Твои родители читают? Нет. Ты сидишь рядом со своей мамой? Да. Ты и твои родители едят пиццу? Да. Задание 8 мы пропустим и не будем выполнять, поскольку оно творческое. Творческие и другие домашние задания по английскому языку я выполняю по отдельному запросу в Telegram по ссылке в описании под этим видео. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новых готовых домашних заданий по английскому языку. И всем пока!